Василь, я зараз шукаю школу для себе, щоб розпочати дивитися курси по Інстаграм-просуванню. І я бачу безліч шкіл. Як відрізнити якісну школу від школи дуже неякісної? Так, да, я думаю, що в якийсь момент кожен задавався цим питанням і прямо переживав потенціальний клієнт. Наприклад, ти і я. У будь-якій темі, якщо ми зараз захотімо обучатися, ми бачимо безліч, велике різнообразня курсов с одним спикером, с другим, с третьим, четвертым, пятым. Дешевые, бесплатные, дорогие. Как выбрать? Непонятно. Я бы обращал внимание на несколько критериев. Мне должен по энергетике и по харизме заходить спикер. Но я не могу вот иначе. но вот не могу. Если мне не нравится, как он выступает, если я не смотрю на него вот так, знаешь, с открытым ртом, ну вряд ли мне этот человек может чему-то научить. Ну просто у меня блок стоит, знаешь, как mm -hmm. у учителей. В школе одни тебе нравятся, и ты ждешь уроки, делаешь домашнее задания, а, а с других ты просто хочешь убежать. Тут то же самое. Первое, что вам спикер нравится, что он харизматичный, что он крутой, что вы готовы слушать его вечно. Это первое. Второе. Результаты. Даже не спикера в этой теме. Я считаю, что спикер-эксперт это как тренер в футболе, что он может сам не играть в футбол и не, ну, не быть профессиональным футболистом, но быть офигенным тренером. Я в этом убежден. Поэтому я бы смотрел на результаты учеников, на довольные отзывы. Как их много, в каком соотношении. Есть ли кейсы, которые люди э, прошли из точки А в точку Б под присмотром этого тренера или под присмотром этого эксперта. И у них получилось сделать какой-то новый результат в той сфере, в которой ты хочешь учиться. Это, еще раз получается, харизма. Результат учеников отзывы. Смотреть негативные отзывы это тоже очень важно, потому что у многих они есть. И почему они существуют, да. Может быть несколько причин. Может быть, там пришли на курс люди, которые просто хотели переложить на кого-то ответственность и, ну, вообще ничего не делали, да, и uh -huh. винят в этом спикера. Тут непонятно, есть вина спикера или нет. Скорее нету. Но если отзывы клиентов действительно по делу и они негативные стоит присмотреться и стоит, возможно, поискать что-нибудь еще. Потом по цене смотреть, что по цене тебе подходит, и обязательно посмотреть бесплатные материалы, которые есть у всех этих экспертов. У них по-любому есть там бесплатные видеоуроки, чек-листы, бесплатные мастер-классы, вебинары. Обязательно посмотреть все бесплатно, что есть у других, и тогда вы поймете самый главный критерий – это экспертность этого человека. Что, действительно, он эксперт или не эксперт? Разбирается он в том, о чем говорит, или нет? Скажи, пожалуйста, э, кто может сейчас быть экспертом в сфере онлайн-навчания, онлайн-школ, то есть кто может сейчас навчать людей? Я думаю, что, ну, в теории может любой. Правильно, кому быть? Это тому человеку, который действительно является экспертом в той теме, которую он хочет обучать других. Это, ну, с точки зрения морали какой то я считаю, что это правильно. А в теории может обучать любой. Я знаю огромное количество каких-то таких примеров, когда человек еще вчера был экспертом в одной теме, завтра стал экспертом в другой теме, начинают учить людей. Но мне это не совсем понятно. Но опять же, понимаешь, если он сам учит, а если он как выступает в роли организатора, и он собирает множество экспертов в один курс, и он является как организатором, методологом, который делает этот курс правильно, по полочкам раскладывает с помощью привлеченных экспертов, ну тогда это может быть, тогда это может быть и правильно, даже если он не, не, является экспертом в этой теме. Сам стаж в интернете, он стирается, это разумеется. Да, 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 да. Почему? Потому что если ты недобросовестный, ты можешь написать любые цифры, что у тебя любое количество клиентов, что у тебя да. любое количество отзывов и так далее. И это же проверить невозможно. Нет же никакого реестра довольных, недовольных клиентов. Ну, нельзя. Пока что, да, да. Может быть, нам нужно это сделать. Поэтому глобально написать сейчас можно все что угодно, но очень важно все-таки проверять эксперта, у которого планируешь учиться. А чему усист стали коучами? Це мода, чи це швидкий хайп на гроши? Это очень хороший вопрос. Это тоже пришло к нам из Америки, из Соединенных Штатов, когда мы там были год назад. Нам рассказывали об этом два года назад, прошу прощения, два года назад нам рассказывали об этом, что сейчас там все запускают свои онлайн-курсы, у каждого есть свой у каждого практически человека есть свой инфопродукт. Хоть какой, хоть какой-нибудь. Эм, смотрел интервью одного американского эксперта, он говорил, что он первый свой онлайн-курс создал в 18 лет. И этот курс был по тому, как сделать базуку, которая стреляет картошкой. И его продавал за 47 долларов, представляешь? И у каждого там был свой курс. И потом это дошло как-то до наших людей, и все начали обучать других людей, все захотели быть психологами, все захотели делиться. Я считаю, что это хороший тренд. Что до вообще обучения. Все-таки сейчас, если бы мне сейчас было в 16, и я шукаю и смотрю на свой выбор, идти обучаться э, в НЗ, или идти навчатися в онлайн-школу. Я думаю, что это выбор и ответственность каждого человека. Нужно смотреть, какая профессия. Например, если ты хочешь стать врачом, я думаю, что вряд ли тебе на онлайн-курс. Но если ты, например, хочешь стать youtube специалистом или инстаграм маркетологом или делать сайты на Тильде мне кажется что высшее учебное заведение сейчас бессильно обучить вот этим профессиям угу. на данный момент но все опять же таки меняется и в том числе и нашими силами мы это меняем мы как бы тоже где-то помогаем консультируем университеты которые обращаются к нам и я думаю что через какое-то время скоро все изменится но сейчас на онлайн курсы нужно идти тем кому нужны вот эти новые профессии. Если же ты хочешь получить системную профессию, которая там учат много лет, например, стать врачом, то, конечно, высшее учебное заведение.